О, преподобній богоносні очі наш Антоніє, віруєм, яко ти предстає престолу Пресвятої Троїці, вєлі і маше дерзновенні в молитвах ко всемилостивому Господу Богу, і же всегда послушає тебе верного раба і угодника своєго. Сього раді с умилением смиренно припадаем к тебе, святче Божий, не примолчи о нас молитися, ко Господу Богу, в Троице поклоняемому и славимому, да милостивно презревнанный, не попустит нам погибнуть во грехах наших, но да восставит падших, да подаст исправление злому и окаянному нашему житию, от грядущих грехопадений восхищая, и да простит нам вся велика согрешихом, мыслью, словом и делом от рождения до сего часа. Ты подвижниче добродетели, весь и немощь и скорбь времен настоящих, молил бы выну Христа Бога, да николи же нас оставляет Его неизреченное милосердие, но да хранит нас от мирских искушений, от дьявольских сетей и от плотских похотей, да примем от Него Тобою все потребное к жизни времени, освобождение от беды напасти и неослабное терпение до конца, и спроси нам в мире и покаянии скончать и живот наш, и невозбранную прийти от земли на небо, мытарств же и бесов воздушных, и вечные муки избавитеся, и сподобитеся Царства Небесного с Тобою и со всеми святыми, угодившими Господу Богу и Спасителю нашему, и Иисусу Христу. Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение с обезначальным Его Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ревнителя Илью нравы подражая, Крестителю правыми стезями последуя, Отче Антоние, пустыни был иси житель, и вселенную утвердил иси молитвами Твоими, тем же моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Житейские мовы отринув, безмолвно житие скончал еси, Крестителя подражай всяким образом преподобнейший, с ним убытя почитаем, Отце в начальниче Антоние, ублажаем тебя, преподобни отче Антоние, и чтим святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов.